Как молния, я лечу. Ох, Мэтт, мы едем к тебе, дорогой. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ешеньки. Сейчас развернемся. Сюда, это не мы были. Если что, он не со мной. Хотя у меня тут я делов натворил. У меня 3 звезды. 3 звезды. У меня тоже что надо. Так мы в одной машине, у нас одинаковые звезды. На погонах. Что с тобой, 2 оба лейтенанта? Или полковника? 2 оба лейтенанта. Полковника. Подполковника скоро будет. Давай по встречке на Геленвагене. Я знаю, у вас в Москве это принято, как встречки на Геленвагене кататься. Смотри, они даже нас не видят. Почти. А-ля-ля-ля-ля. По МКАДу еду я на своей ласточке, чебуречная открыл. Вон. Копы. По-моему, те нас испугались уже, да? Хороший Сними ты этот вертолет там или что-нибудь. Что-нибудь сними уже. У меня пистолет. Ну, пистолет Я могу снять только очки себе. Ладно, смотри трюк. О! Копа снял. Блин, я взорвать его хотел. Ну ладно. На бочке, да? Музыка. На бочке. Бабах! Ты видел? Я уничтожил коповскую тачку, уничтожить автозак. Так, нам направо, короче. Да. О, смотри, здесь уже другой штат, видишь, копы на других машинах. Потащ. Что такое? Потащ. Что это такое? Что случилось? Давай, крути. Баранка, я кручу туда-сюда, хочу. Знаешь, как мы? Побег, уничтожить автозак. Что за автозак? Давай уничтожим автозак. Да уже уничтожили, Зыба. Нет, вон же. О, еще одного копа. Побег, уничтожить автозак, чтобы не дать заключенным сбежать. За это вы получите деньги. Мы получим за деньги. За что? О, смотри, наркотики везут. Геленваген, видишь, под прикрытием едет. Нихера себе, грузовик-то херачит. Нехило, да? Хорош, не стреляй. Пока копы, чтобы от нас отстали. Да уже не отстали, 4 звезды. Там, смотри, наркобароны везут наркотики. Нам надо, короче, их остановить. А, вон там какой-то чувак едет. Да, они наркотики везут. Нам тяжело будет с ним воевать. Почему? У меня есть липучки гранаты. Главное, чтобы нас не подстрелили. Гелендваген ни хера не едет, короче. Та-ра-та! Привет, пацаны! Как дела? Чё криво кинул-то? Криво, что ли? Криво, живые они. Живые-то живые. Я сейчас буду мертвый. Вали! Отсюда ты сдох, что ли? А, меня убили. Куда ты меня привез? В пустыню. В пустыню. О, да, роковать сейчас будем в пустыне. Нормально. А что, тебе не нравится в пустыне? Нормально? Очень Только круто жарко. здесь. Зато теперь копы за нами не гоняются. Это очень рад. Надо наркотики поймать. Убить, короче, надо эти. Взорвать эти все фурики-фанфурики. Мазафакер. Так, ща. Блять, Доминик, иди нахер. Я там колеса им пробил всем. Блин, у меня этих нет. Во-во-во-во, братан. Ты прикинь? Меня просто сбил. Не спросил даже, как зовут. А чё, копы даже за мной не гоняются, прикинь? У меня 1 звезда, им вообще срать на меня. А за мной гоняются, я сейчас поеду за ними. Так я тоже за ними хочу ехать. О, машину себе надыбал наконец-то. Ты едешь? Тебя подождать? Да не, гони за теми чуваками. Понял. Да. Они на фургонах, надо их догнать. Догоняй меня. Ох ты, ёп, ты ж твою налево-то.
Охрен, опять меня сняли, копы меня снимают. Я что ли проститутка, чтобы меня снимать постоянно? Нихера себе я появился. Слушай, я на горах появился. Как гордый орел на вершине Кавказа. Сижу я один на краю унитаза. Я упал. Здесь сейчас проедет поезд здесь, короче. Будет зачет. Я на поезде их догоню вообще в легкую. Давай, я преследую их пока. Поезд не в ту сторону едет, слышь? Хоренько. Я на семейном минивэне их преследую. На караване, что ли, моем? Ну, что-то типа того, только попизже. Сволочь. Что может быть лучше моего каравана? Братан, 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 братан. О, тетя, тетя, я тебе потом верну, может быть. Я тоже еду. Такая музыка здесь. Оу, е. Камон, поехали. Приятная музычка такая. Такая американская. Ну, весьма, да? Попса такая американская. Нормальная музычка. Эти придурки, два, ком 13 и ком 16, они как, походу, они играют в каком-то компьютерном клубе. Начали друг друга убивать, короче. А все, они освободили заключенных. Наркотики, походу. Все, да? Все, бите? Бите? Нету? О, это ты на минивенчике. Молли. Че, куда едем? Давай, за тобой. Покатушки устроим. Едь за мной. Я тебе покажу прекрасные виды, отвечаю. Нам бы, короче, машины бы, конечно, сменить на джипы. Ну, ладно. Мы и на этих справимся. Только не Я же музыку не дослушал. Что это было? Укокошил вас, Фукриякер написано. Ванюшка Терминатор. Не может быть. Как же так-то, Меня на Геленваген сбили. Да, мало тебя сбили. Да, блядь, еще раз сбили. Собака. Я там тачку остановил, нормально заколебал. Я заколебал, да? Блин, копы приехали. Сейчас твои 50 баксов заберу. 49,50. 49,99. Вот это да, нормально, с откидным верхом. Сейчас тебя заберу, придурок ты. Ванюшечка, придурочек. Все, копы, я думаю, не заметят. Давай. Садись быстрее. Не надо было сальто делать-то, поехали. Сейчас копы стрелять будут. Ты такой долгий вообще. Он так шел, по делу. Они поранили нашу машинку. Тебя в голову поранили. В детстве. Мы поехали на природу. Дикарями по России. Миссия... Невыполнима. Миссия Эверест. $50 с меня забрали. У меня 5000 осталось. Что ли? Что-то непорядок какой-то. Нет, 170 тысяч есть у меня на счету. Я вообще не понимаю, в чем разница. На счету деньги держать и не на счету. Они тратятся одинаково. Знаешь, это автотриал. Есть же мототриал, есть велотриал, а есть автотриал. Да. Давай, О, смотри, спереди копы едут. Сейчас будет тебе автотриал. О, ты видел, он слева от нас проехал. Видел. Вот психи, а. Они сейчас все поубиваются нахер. Да пофиг, сейчас такие приколюхи можно мутить. Они сейчас будут ехать за нами и падать, короче, с гор. Сейчас танковать надо, в кусты прятаться и светить их, короче, всех. Все, за нами едут. Надо вертушку, короче, вызвать, а вон едут. У него капот отвалился. Капот отвалился. Ну. Давай, что, не могешь? Прострели ему колесо, чтобы ему веселее ехать было.
А то я этот, а если отвлекусь. Во! Вообще музыку классную поставил. Я его убил. Зачем? Он сам попросил. Не, он живой. Его... Не-не, там его напарник выкинул, короче, труп. Да-да-да, он весь лежит. Сейчас колеса мы им. Это наша гора, уезжайте отсюда. Да-да-да. Все, дорога закрыта. Oh yeah! Oh yeah! Главное, ты не уедь куда-нибудь там. О, вертушка прилетела, слышь? Стреляй этих фукриякеров на вертушке. Попал один раз. Так, сейчас я револьвер поставлю. Сейчас с револьвера буду стрелять. С револьвера сейчас разнесет нахер там все. Блин, попадают. Тебя попадает? Не. Не. Мне норм. Где вертолет? Вон сзади летит. А он упал, я его забомбил. А, красава. Сзади еще два. Ты знаешь, зачем мы наверх едем? Сверху, сверху. Прыгать будем. Будем. Опять кто-то взорвался, что ли? Да, я же говорю, я тут вертолет. Все. Ух, сейчас мы взорвемся. Веселуха началась. Не ссы, братан, будем жить. Камушки нам не дадут далеко упасть. Дверь на ходу закрыл. Обратно теперь. Давай, убивай там вертолет. Я не могу, я не вижу за машину. Сзади. Я вижу дно машины. Дной машины видишь. Сейчас все будет, не ссы. Типа здесь уже не хватает кислорода. Сейчас будет все нормально. Ох ты, мать ваша. Они меня задели. Они меня задели мою честь и мою гордость. Блин, столько еще ехать до вершины. О, прикольная музычка играет. Я на... Это Роджер Санчес. Санчес. Ты видишь, Роджер Санчес, Санчес. что мы спускаемся уже. Нормально, у нас все бошки уже стерты. Сейчас. А, это Моджи, это не Роджер Санчес. У нас этот заело. Крыша не... Опа. К Ахмеду, может? Да, походу вниз поедем. Как молния, я лечу. Ахмед, мы едем к тебе, дорогой. Аллах Акбар. А где ты, где ты? Хочешь покажу трюк, как я умею? Давай на перегонки. О, ты меня сбил. За что? Да иди ты нафиг. Я же не могу тебя бить. Давай на перегонки. Подожди, у меня мышка не работает. О, все. Давай на перегонки. На перегонки, так на перегонки. Пошли. Я покатился. Ох, я обсоснул головой. Обсоснул. Обсоснул головой. А я норм. А ты норм. Давай появляйся. Я пьяный тут. Да я вон качусь уже сзади. Жесть. Ах ты, блин, целишься в меня, да? Как иначе-то? Ух ты, ух ты, ух ты. За что?
Я же не Главное хотел меня тебя убивать. целиться, а при этом спрашивают за что. Давай, кто быстрее докатится до низа. Да подожди, надо же вместе начать. Давай, я тебя жду. Сейчас прибегу. Та-та-ра-та-ра-тай. Отвали от меня, ты. Ты чё не горишь? Че ты сделаешь? Все, поехали. Ладно, поехали. Ах, Поехали. Поехали. А где ты там? Где ты, Ванюшка? Ты готов? Надо спрыгнуть с какой-нибудь вершины. Да. То хорош! Я Рэмбо. все, прыгаем. А, граната! Граната! Все, пошли, заколебал. Здесь пожар, Я полетел. Не знаю, как ты, но я пошел. а я горю. Нет, еще не горю. Смотри, какой я паркурщик вообще. Ладно, не ссы, что-то. Пойдем. Передел. Напердел. У меня жизни-то не осталось, оказывается. О! Нахер тебе. Больно не будет. Я разъяренный отец с дробашом. И больше тут не появляйся. Ты меня снял, нет? Я заснял, я заснял. Помидоры воруешь в моем огороде. О, копы сейчас приедут, машину привезут. Ты так скатываешься, твой труп скатывается так. Ох ты, я выстрелил, ты исчез в луже крови. Попал, нет? Попал, нет? Хорош, что ты, я же с дробаша в тебя, а ты в меня. О! Я тебя чпонькнул. Чпонькнул ты меня немножко. Чпоньк. Мы, походу, будем с тобой 3 серии тут спускаться. Я думаю... Вот я тут вообще отлично зашел. Я хочу на эпичном моменте закончить эту серию, друзья. Так что вот так мы сегодня немного поугорали. Хотели выполнить миссию, но нам не дали. Злые. Да, что-то пошло не так. Да. А, я опять с горы скатываюсь. Да, ё-мо, что за гора терка. В общем, на вот этом эпичном моменте, на моем прыжке вере, я буду... Прыжке вере. Сейчас покажу прыжке вере. Закончим эту серию, друзья. Спасибо вам за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И не забывайте добавляться в друзья ВКонтакте и подписываться в группу тоже. Всем спасибо и пока! А что-то как-то не эпично. Умри!